Верите? О мой бог! Have you seen my baby? She's not a day nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my cat. She acts me when... Просался? Гандон. Я тут. Ладно, я Зовите. здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это за херня? Привет, я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно, я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно, Его продать можно. хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Хей, я. Ладно, 20 угля. Этого должно хватить. Ого, здесь так темно. Кто выключил свет? Понять не могу, с чего я Бро, обосрался. этот факел освещает всего 2 блока. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? А какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так. Стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, Вот он мне напоминает. заинтриговал ты меня, Верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Погоди, ты полностью прав, Верите. Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Ну и пиздец.
Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Хм, я знал. С какого момента Ладно, мне я страшно закончил должно свой дом. Конечно, он выглядит Чё? быть? С какого отвратительно, момента мне но должно быть что есть, то страшно? есть. Верите, завтра будет дождь? Ну, я не помню. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Ну-ка. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Ладно, ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? И жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Яблоки. Где жители? Почему никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Погодите, я хочу спросить у Верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто Ой, давай ближе был к рейд делу. жителей? Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты — это не твоя сильная сторона. Ух! Я на вершине горы. Она, походу, плоская. Плохо. Подожди, что? Что с ним? Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Пиздобол ебаный. Эй, верите? Мне вот Мгм. интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус.
Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, я могу это остановить? Нахуй, когда эти 3 Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Во. Тут, если понадобится. Любишь ты видео мотать? Верите? Деревни пустые. Искусство. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Верите? Нет. Нет. Это ты. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. Помни закрыл. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Короче, скажу Что? так. После этого видео, во-первых, играть пойдем. А во-вторых, ну, сначала пойдем. Крутанем немножечко кейс батл. Так, раскумаем. Ах, ты чё, мать? А чё нет? Портишься. Кейс Ты батл. портишься. Кейс батл крутанем на сатенчик. И можно Конечно. нормально так зачилиться. В игрушечке какой-нибудь. В зиму. А? Все, пишешь в зиму. В зиму? Да. Можно и в зиму, на самом деле. Поменяешься в лучшую А, сторону. не, какая зима? Не, зима точно нет. В смысле? Зима говно. О, у меня нет камня. Ладно. Придется развести костер. Ночь наступает слишком быстро. И тем более это скоро произойдет. Мне похуй, Зерил. Никакая нахуй не зима. Я ее рот ебал. Но я должен быть в порядке. Я запер Верите, и я на страже. Ну, Броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, пойду спать. О! Чего?